Просыпаюсь, значит, с утра, а тут вот такая вот картина. Как бы ни хрена себе. Еще вчера было плюс 15, а уже минус и снежок. Значит, что у нас по планам? Мы сейчас выдвигаемся на офис в Алмате. Забираем кое-какие документы. Сегодня обещали уже нас растаможить, выпустить с таможни. Вот, ну там дальше будем по указанию начальства действовать. Завтра уже перецепляемся и выдвигаемся в сторону Дастыка. Сетрачок весь в снегу. Замерз с утра, аж тапочки примерзли, блядь. К лестнице чуть драл. Что, вот и приехали за документами. Где-то здесь офис у нас находится. Здание, куда идти? Бля, ни хрена себе. Бля, как все тут симпатичненько. Бля, в натуре настоящая зима уже. Вчера было лето. Что, дали нам документики уже с таможни. Все растаможили, сейчас уезжаем на стояночку. Вот, сходили, покушали. Кушайте, парни. Приятного аппетита. Спасибо. Погуляли, короче, по Алмате немножко. Еще один до завтрашнего перецепа. Вот такой, короче, выезд из таможни. Я вон уже выехал. И вот так вот надо изъебываться. Конечно, немножко не для людей. О, ломай. Ломай, ломай прицепа. Заламывай прицеп, о. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Вот, короче, подъехал мой новый перецепщик. На новеньком китайце Сани. Сейчас будем с ним перецепляться. Вообще симпатяшка. Но не красивее Сетраков намного. А это, короче, это Херобора, да, который разговаривает с тобой? Да. Типа ты устал, да, остановись. Выключил? Ее можно выключить, да? И коробка тоже на руле, как в Сетраке. Да. Как в Марсе. Ну, в принципе, та же херня, только в профиль. Все, ну что, сразу стопорить прицеп пошли. Тут, как обычно, стопорить, а там сзади. Все, красную финтифлюшку вытягивай на себя. Все, теперь пойдем туда. Не, сразу вон ту финтифлюшечку. Не-не-не, сразу не ту. Сразу вон, видишь, что штопорчик около него. Вот этот? Не-не-не. Вот, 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 вот. В Сетраке чуть проще. Вот его вверх. И эту штуку надо одним пальцем еще и потянуть на себя. Еще. О, и теперь вытягивай на себя. Оп, еще тащи. Оп, еще. Пускай, потихонечку. Пускай, все. Теперь что? Теперь ты поднимай, наверное, подушки. Сейчас он поднимет подушки, ты будешь крутить лапы. Да. Крыши. Вытаскивай наоборот на себя до конца, все, крути. По часовой. По часовой. По-моему, да? Да. Теперь туда загоняю ее на первое положение. Сильнее, сильнее, сильнее. Оп, теперь покрути еще. Так, нормальный прицеп. Все, хватит. Все. Туда отъезжайся и глуши машину. Сейчас он отъедет, заглушит, и ты отцепишь краны. Да, конечно, ты блок АБС пласт сожжешь, если не заглушишь. Давай еще немного. Еще. Все, достаточно. Да, краны вверх, розетки. Финтифлюшку ты сверху на себя. И вот все, откинь, все, не, поднимай на себя. Давай. Оп, есть.
Сразу же вставляешь его. Не-не, не сюда, он вставляется вот, не-не, вот вверх его. Вот сюда вот он вставляется, вот сюда. Теперь цепляй розетку. Короче, все, господа, покидаем мы. Да, покидаем мы Алмату. И уже выдвигаемся в сторону Достыка. Уже перецепились, все, красавчики. Прицеп тоже новый, красивенький. Короче, наваливаем. Короче, есть такая новость. Щитрак потик. Ярик, бачок потик. Ярик, на Польшу не едешь. Ну это мелочи. Ля, что я нашел в Алмате? Лицкий квас. Ни хрена себе. Короче, проезжаем городок Канаев. Наверное, казахский Лас-Вегас. Тут казино на казино. И казином покрывает. Казино на казине. Ну, днем не так прикольно, ночью прикольно. Здесь все горит, светится, моргает. Вообще классно. Такое ощущение, что попали в натуре там во что-то американское. Там какой-то Бруклин. Не знаю, Нью-Йорк, что-нибудь такое. Это Лас-Вегас. Но даже пальмы растут. Ля. Правда, искусственные, но имеются. Но в натуре Лас-Вегас. Короче, помните, только что была зима? Ну вот теперь снова плюс 5. Никакого снега, солнышко. Там, короче, большая вода, но ее хуй на камере видно. Но она там есть 100%, я чувствую. Смотрите, какие красивые места за этим городком. Как бы вот есть в Казахстане такие места классные. Там какая-то водичка, большая вода. Так вот как-то все немножко необычненько смотрится. Вообще прикольно. Домик такой, ля, серьезный. Фридом. Это, наверное, какой-то это вот зона отдыха, я так понимаю, какой-то курортный участок. Ну, тут вот вообще залив такой красивенький, так прикольно смотрится. Что, у нас снова зима. Короче, 3 пари года поменял за последние километров 200-250. Вроде немножко и крышу подрываю. Все, запускаю аппарат. Давай, у нас время. Крути баранку. Короче, что? На улице гололед. Наверное, будет первый твой гололед, да, на фуре? Так что все, про круизик забудь. Про резкие движения забудь. Все плавненько, мягко, нежно. Тормоза тоже очень-очень мягенько нажимаешь. Никаких резких движений. На руль 2 ручки обязательно. Никак ни одной, ни телефона, ничего. Будем закрывать предпоследний гештальт. Уже мы расцепили, все пробовали. Осталось только по гололеду проехать. И
И что еще? И задом. Ты резко не газуй. Вообще в идеале, когда круто выезжаешь, переходить на механику, конечно. Ну уже ладно, уже едь. А так переходишь на механику, включаешь там одну какую-то передачу, такую среднюю, да, и выезжаешь, чтобы не было резких пробуксовок, ничего. А средняя это 3 или 4? Ну так какую-то нет, шестую, седьмую какую-нибудь, ты ж пустой. Ты ж пустой едешь, ну можно чуть быстрее выезжать, чтобы не застрять. Но пока не надо. Уже пока едем, то едем. Видишь, ты буксуешь, резко не газуй. Ну и смотри, дорога тут очень обманчивая. То гололед, то хорошо, то сухо. Так что вообще очень нежно и ласково. Все. Как говорил Гагарин, поехали. От винта. От винта. От винта. Ну смотри бы в населеннике. Ну, 40 едет. Все аккуратно. Не щемись вправо на лед, а то шкомотне, потому что будет разное сцепление с дорогой. И не щемись влево на лед, потому что будет та же картина. Ну и посередине у тебя лед. Так что таковых кусочков у тебя немного для хорошей езды. Ну и судя по этим ребятам, которых я вижу впереди, нас ждет что-то очень даже. Раз тут целые трактора, КТМ-ки катаются, то может быть. Ну, скоростный режим, как бы, едь в свой кайф. Если страшно ехать быстро, едь не быстро, едь медленно, не думай там ни про кого. Езжай, насколько у тебя хватает, грубо говоря, сил и смелости позволяет. Вот чувствуешь грань. Вот до этой грани еще километров 5 назад, грубо говоря, и езжай. Ну, кстати, вот сейчас спуск небольшой. На спусках очень аккуратненько. На спусках заранее притормаживаем. Многие там отпускают машину, но у каждого как бы своя, наверное, манера вождения. Вот я, допустим, с горы сразу немножко притормаживаю и держу машину на, одним темпом. Не даю ей разогнаться, но и лишний раз не торможу ее. Там вот 60, 70, смотря какой спуск большой. Если спуск сильно большой, то могу и 50-60. Вот, ну вот и я так вожу. Ты, конечно, езжай, как тебе удобнее. Ну, короче, одевай очки, обязательно Тони Старка. Ёптель, спасибо, учитель. Это важно. Покажись. Ну вот, Тони Старк на пенсии. Короче, нормально. Все, двигаемся аккуратненько. И особенно аккуратно смотри на переметах. Потому что будут такие не снежные, а ледяные переметы. В них на скорости не влетай, потому что сразу же шкомотни сложит. Так что очень-очень аккуратненько. Ля, какая красота. Еще как бы не совсем вечер, уже луна светит. Горы по правую руку. Такие все заснеженные, все красиво. По правую сторону горы. Катимся потихонечку. Андрюха уже вроде справляется. Посмотрим, конечно, что будет дальше. Но уже и дорога немножко получше стала, кусочек. Ну что, короче, уже меняемся. Сейчас уже немножко сдали нервы по лёду ехать. Ну как у тебя ощущения? Непередаваемые. Непередаваемые. Очень страшно. Очень скользко. Но это... Никому не советую. Это пройдет со временем. Самое страшное будет вторая зима, не первая. Короче, что, заехали на заправочку, ушарали, как обычно. Кофеечек взяли, хот-дог. Сейчас немножко успокоим нервы и поедем дальше. Короче, херачим уже около каньона в достык. Ветер такой, что ни хрена не слышно, машину сдувает. Видно в зеркале, как колеса отрываются от земли. Короче, такая немножко неприятная ситуация, блядь, и немного осталось, и остановиться негде. А вот, короче, уже мост через сам каньон. Жалко, не видно ни хрена, уже темно. Вот, ну, короче, ветер ни хрена не утих. Вот раньше мы вот прям сюда, вот в темноту, в трубу спускались, когда дороги здесь не было. И через сам каньон ехали. И было очень неприятное ощущение. Там в то время груженные машины ветром переворачивало. Да и сейчас, в принципе, через по дороге тоже не особо приятно двигаться. Ну, короче, вдобавок к ветру еще и такой страшненький вот гололед. Как бы ветер уже немножко подутих, но тем не менее все равно прицеп тащится уже, считай, по обочине. Так что еду чуть-чуть ближе к серединке дороги, чтобы прицеп до отбойника не доставал, короче. Наверное, в зеркале хер не будет видно. Ну, короче, нифига не прикольно. Короче, уже чуть-чуть совсем осталось до достыка. И херачим в подъем, и нифига уже не можем подняться. Машина буксует, уже скорость не набирает, и не только у меня, вот там спереди парни тоже уже на аварийках не могут ни хрена поехать. И есть такая
такое чувство, что мы сейчас не поднимемся. Ну, короче, что, господа, ну вот мы доехали уже. На достык, стоим уже на автохабе. Отправил, короче, уже своего стажера в гостиницу, так как вдвоем здесь заезжать нельзя. Доехали, короче, мы с горем пополам. Дорога была просто пиздец, особенно последние километры в этом большом подъеме. Ну, вы уже видели на кадрах, что там происходило. Но, слава богу, все хорошо, все поднялись, везде доехали. Все, завтра уже заезжаем в Китай. Здесь уже, наверное, выпуск из Китая. Ну, не забывайте подписываться на канал, ставить лайки, писать комментарии и нажимать колокольчик, чтобы не пропустить новый выпуск.